Приветствую всех! Очередное видео о том, как обустроить быт в тайге на ночевку и лучше, скорее всего, на не одну ночевку, на несколько ночевок. Вот. Значит, это видео будет про походную кухню. Для того, чтобы было удобно разместить на ней посуду, готовить, сушить вещи. То есть все будет делаться на одной походной кухне. Она же будет как кухня, она же будет как сушилка, она же будет как стол, она же будет и как подставка. Для изготовления этой кухни мы будем использовать наши старые любимые такие вот рогатки. Вот. И маленький кусочек веревочки, которые мы снимаем с обмотки рукоятки, ножа там или вашего тесака. Все остальное будет делаться именно руками. Итак, я снимаю один слой веревочки. Она здесь двухслойная, которой мне хватит для того, чтобы связать эту кухню. Зачем делать такую кухню? Просто удобно. В тайге пеньков нету, по определению. Здесь никто лес не пилит. Поэтому охранить все это на снегу, где попало, как-то неудобно. Может все это потеряться. Вот поэтому кухня оптимальный вариант для решения данной проблемы. Итак, для того, чтобы установить кухню, мы устанавливаем первыми наши вот эти 4 основные стойки. Жердины с вилками. Опять же, замыкаем их как каждая друг в дружку, чтобы они были, держали все друг друга, сами себя в связке. Снимаем с рукояти ножа или тесака нашу веревочку, которая у нас вторым слоем, вот на такие случаи, допустим, экстренные существуют. То есть слой обмотки еще остался здесь, на рукояти. Я только один слой снял, там их может быть 3 слоя намотано. Теперь мы отрезаем кусочек веревочки и туго, просто в один слой, в один оборот, в один слой, туго завязываем нашу вот это вот перекрестие. Веревочку мы не выкидываем, потому что нам она еще пригодится. Вот мы его связали. И вот теперь на этой связке, по сути, я сейчас попробую целиком повиснуть. Она меня должна выдержать. О, висит. Цейтнер висит на связке. Круто, да? Так, дальше что? Теперь у нас уже в размер подогнаны наши жердинки боковые. Мы начинаем их складывать. Одну вниз. Одну вниз. Теперь кладем вот так жердинки. Прижимаем их в распор. Вот здесь они замыкают, одна другую замыкает. С этой стороны кладем жердиночку тоже в распор. Вот. Теперь мы укладываем основу для нашего будущего столика. Так, уложили. Придавливаем верхними жердинками. Видите, да, как я кладу в крест? Они держат друг друга, не расползется. Можно положить вот так вот, например, диагональную палочку для подвески вот, котелка. Можно сюда подвесить, это не суть. Вот. Можно вот сюда еще одну палочку вставить. В общем, эту кухню можно расширять и наворачивать сколь долго, много и упорно, смотря сколько вам нужно. Ставить дополнительные стойки, то есть сюда можно вешать одежду, кружки, ставить тарелки можно будет, подвесить котелок. Здесь спокойно горит костер, он ничего не пережжет. На столе можно располагаться. Все в принципе придавлено, все в принципе готово. Сейчас осталось только одно, зафиксировать вот эти вот места. Вот.
опять же, кусочками нашего тросика. И положить на стол нам лапник, чтобы сделать как бы общий слой. Ну, типа столешницы. Это противовес. Ну, можно еще один положить. Остатки. Ну, все. О, килограммов 15 спокойно выдерживает все на противовесе. Итого где-то час работы под ключ одному человеку. Вот, с нарубкой, с разметкой, со всеми вот делами. Метр бечевочки с ручки, с рукояти снятая. И у вас великолепная кухня. Если вам хватит вот этих параметров для того, чтобы вас, например, 2 или 3, то вот этой кухни хватит. Если у вас, например, 5-6 человек, то ее можно еще донастроить. Донадстроить больше. Вот сюда еще такую же столешницу сделать. Вот. Можно рога еще повыпустить, то есть колы поставить дополнительные. А сейчас лапничком ее накроем и будем запаливать костерок, чтобы приготовить себе еду. Ну, теперь нам осталось сделать самую малость. Сначала мы маленькими тоненькими веточками перекладываем наши жердины столика поперек, чтобы не проваливалось вот так вот. А после этого длинными ветками, засовывая их вот туда вот в промушины, в прощелины, делаем что-то типа столешницы. Вот. Из этих веток вставляем их вот туда вот. Просто прекрасно заходят, создавая такое плотное пространство, на которое технически можно ставить все что угодно. То есть мы получаем полноценную столешницу, на которую можно кушать, сидеть приятно. Спать-то, конечно, здесь не получится.
Она не выдержит вес. Но столешница получается очень даже неплохая. Вот так вот. Там горит костер, соответственно. Лишка обламывается. Дырочку можно забить. В общем, в итоге получается вот такая великолепная кухонька. Я ее специально поставил именно здесь. Здесь уже есть бревнышко. То есть вот на нее можно сесть и спокойненько здесь кушать. 2-3 человекам здесь места вполне хватит. Вот. Если людей больше, можно вторую столешницу вот там вот здесь вот точно так же доделать. Осталось как бы немного. Ну и все, сейчас мы делаем костер и будем готовить здесь конкретно кушать. Вот на этой нашей только что сделанной походной полевой кухне. Как я уже вам сказал и показал, кухня сделана фактически из ничего. Одним человеком за 1 час. Даже меньше, минут 50 на все вот на нее ушло вместе с заготовкой полностью вот этих вот жердин и лапничка. Ну все, сейчас палим костерок. И чтобы щепка в глаз тебе не отлетела с ним. Сейчас сюда вот угли эти провалятся вниз мелкие. И вот эти 4 бревнышка будут их держать и потихонечку гореть, тлеть, поддерживать углевое горение. Ну все, пошел наш костерок таять. Точнее, снежок на костерке. Скоро будем кушать. Всем удачи, дамы и господа. Всем хороших походов. Вот она кухня. Все вы видели своими глазами. Все легко, просто, беспроблемно. Немножко поработать, и у вас прекрасная походная кухня, которая скрасит ваши вечера в тайге. Всем пока!